Ребят, Geely Manjaro, пробег 4800 километров. Сейчас послушаем, стал ли скрипеть салон. Ручка передняя. Ну, небольшие скрипы имеются. Вот эта вот штука, да, прям скрипит. Торпеда. Ну, вот здесь вот тихо, здесь небольшие есть скрипы. Давайте тут посмотрим. Нет, тут тихо. С экраном все хорошо, тихо, козырек. Тишина. Вот здесь вот был скрип сейчас. Тоже тихо. У кого Volkswagen, Skoda, BMW, Audi, Mercedes, напишите, как у вас со скрипами в салонах.